Всем привет, с вами Троян. Сегодня вторник, 13 июня 2023 года. Информация по аккаунту воин фракции 5,25 миллиона кунаев. Великий мастер 38 место. Башня старшего ветра фатальный 6 круг 120 этаж. И башня старшего ветра обычная 13 круг. Дошли до 200 боссов. Но прежде чем будем проходить, давайте покажу, что мне повыпадало. Так. Герой ниндзя за 10 босса одна попытка. 30 душ 16 этаж. Секретный агент Кейси Кейдж 21 этаж, 5 душ 22 этаж, 15 душ 23 этаж, 30 босс Укаташ, одна попытка, 50 босс Ермак, одна попытка, ловец снов 65 этаж, так, 70 босс, одна попытка, 5 ловец снов 71 этаж, 25 душ 72 этаж, 5 душ 73 этаж, 90 босс, одна попытка, Соня выпала. Ловец снов 92 этаж, выпал туз в рукаве, у меня был пост. Так, с 93 этажа Рукоскар был на Скорпионе ударной группы. Так, это у нас испытание на Тремора, если не ошибаюсь, было. Ловец снов 98 этаж, 110 босс выпадает доводел, тоже одна попытка, доводел на 7. Так, Сукаташ, это фаталка, я так понимаю, уже с 18 этажа. Так, это боссы. 20 боссы. Так, да, 20 боссы, одна попытка. Так, пушка шутника выпадала, 26 этаж, 40 боссы, фаталки, лунный свет, одна попытка, 130 обычки, шинок выпала одна попытка, сукатаж, 138 этаж, 141 этаж, забагованные термы, опять 50 душ, 57 этаж, 60 боссы, фаталки, шинок, одна попытка, 150 боссы, обычки, сукатаж, одна попытка. Так, опять сукатаж, 151 этаж, 40 душ, 62 этаж фаталки, 65 душ, 73 этаж фаталки, 20 душ, 75 этаж фаталки, 10 душ, 158 этаж обычки. Так, змеиная кожа выпала с обычной башни, 161 этаж, 170 боссы обычки, одна попытка, смог выпал. 80 боссы фаталки, сукаташ, одна попытка, 50 душ, 86 этаж фаталки, так, 25 душ, 99 этаж. Так, награда вчера была за рекламки, которые мы не получили, 109 душ в итоге. Получил 190 боссы фаталки, сукаташ, одна попытка. Так, лунный свет и ловец снов. Там 107 и 106 этажи, скорее всего. Так, 120 этаж. Тут вот сейчас только проходил. Кабал забурталил. Вот сколько осталось. Не получилось, короче, заодно пройти. Все, это последний скрин. Давайте посмотрим таланты. Пройдем этих боссов. Криты, второй СП, метка смерти. Защиты ничего нет. Тактика спецназа на второй спецприем. Отряд все тот же. Сотых боссов фаталки проходили. Потому что чуть больше двух попыток. Вернее, чуть больше одной попытки. Но в итоге сейчас уже экспериментировать не будем. Одна попытка вообще осталась в этой башне. Так, кинжал духов урон. Змеиная кожа, антихил, буст здоровья. Лунный свет, блокбрейкер, буст к урону к здоровью. Доводил, буст к урону, удача. Так, ржавый бензопила, блокбрейкер, экономия второго СП. Туз рукаве, пробой щита, буст к урону, хилится. Он церемониалка, буст к урону к здоровью. Похищаем положительные эффекты. Медвежий клык, вампиризм. Криты, буст к урону. Так, Рейден Саппорт, каменные волны, блокбрейкер, отряд 19%, Решерс кресло, криты отряда, синтез зла, сопротивление отряда, метка смерти, если выйдет, счастливая шляпа разбойника, срезаем заряд силы противников, щиты отряда при смене, но меняться нежелательно, у них церемониалка, если не ошибаюсь. Ночной волк церемониалка, да, тут церемониалки, шляпы, как обычно. Так, одна попытка. Так, сейчас волк у нас там выбирает, кого он там выбирает. Посмотрим. Так, мы, главное, ему антихил не повесили. А, ну да, он не выходил, он стоял уже. Но нам он повесил с такой же снарядом.
Так, сейчас. Успели мы ему пробой щита накинуть. Успел он блок сразу ставить. Пока пробой щита. Ну, Рейден тут рулит, конечно. Injustice 2. Так. Главное, чтобы он завершающий свои не делал. Так, тянем время. Надо на Рейдена меняться. Давай, добивай. Так, мы у него темную мантию похитили, но он нам делает рентген. Лаш мне отхилился еще. Итак, дорогие подписчики и зрители, прошли мы 13-й круг обычной башни. Давайте посмотрим, какая будет награда. Может, алмазка нас порадует. Так, великолепно, Джакс классика выпадает. Хотя заявленные алмазки вроде еще ни разу не падали за столько кругов. Хотя МК-1, там классический скин Джакса по-другому чуть выглядит. Ну да, бог отхил не упал, ночной волк не упал. Джонни Кейдж Classic Movie не упал. Ладно, идем дальше. Такое было прохождение, в принципе, алмаз населения уже хорошо. Вот. А на этом все. С вами был Троян. Всем большое спасибо, кто меня смотрел, за поддержку, за лайк, за комментарий. Всем удачи и всем пока.